Чрезвычайное происшествие в центре Киева. Неизвестные взорвали автомобиль Вадима Рабиновича, бизнесмена, сопредседателя Европейского еврейского парламента. Это произошло прямо возле киевского офиса Рабиновича. Никто не пострадал, но взрыв был достаточно сильный. Из окон в соседних зданиях вылетели стекла. Подробности у Сергея Ружицкого. Взрыв произошел возле офиса бизнесмена недалеко от станции метро Кловская. Это центр города. Машина, в которой находился один Рабинович, выехала с этого двора около 16.00. Взрыв произошел, как только автомобиль выехал за решетку. Было заявлено, что под автомобилем Lexus 570 спрацювал на известный пристрел. пристрій. Постраждалих немає, незначні пошкодження зазнав автомобиль. Наразі правоохранители выживают всех прошедших заходов, еще до установления обставин те и подии. В автомобиле, кроме бизнесмена, находился водитель и охранник. Об этом сообщили в государственной службе охраны. Сразу после взрыва автомобиль резко увеличил скорость. Охрана боялась возможного обстрела. Одразу кортиш автомобілів розвернувся у безпечне місце в даному випадку. Слід зазначити, що була велика небезпека того, що окрім ну як такого залякувального начебто, вибуху, можуть послідувати більш такі серйозні дії, постріли або вже безпосередньо постріли на ураження. Взрывной волной были разбиты несколько окон офисного помещения. Очевидцы вспоминают, грохот было слышно даже в подземке. Тишина, покой был, люди как ходили по переходу. Я в переходе была, как ходили по переходу, а потом взрыв. Такое впечатление, что под ногами пол задрожал. То есть такой сильный был. Люди также утверждают, что видели невысокого мужчину лет 30 в бейсболке. Сразу после взрыва, закрывая лицо, он скрылся в подворотне. Милиция открыла уголовное производство. Сергей Ружицкий, Людмила Горбач. Подробности телеканал Интер. Вадим Рабинович личность идиозная в украинской политике и бизнесе. За последние 20 лет вокруг его персоны то и дело возникали скандалы. Его судили, и превзносили, критиковали и награждали. Кто же он, господин Рабинович, в нашей короткой справке? В 80-х Вадима Рабиновича арестовали по обвинению в хищении государственных средств в особо крупных размерах и приговорили к 14 годам лишения свободы с конфискацией имущества. Отбыв половину срока, он вышел на свободу и занялся бизнесом. Экспортировал металл, ввозил мебель из Австрии. В 1999-м СБУ запретила ему въезд в Украину, мол, гражданин Рабинович наносит вред украинской экономике. Но через два месяца запрет был снят. В конце 90-х Рабиновича уже носили на руках. Его признали бизнесменом года, наградили орденом Николаевича. Чудотворца. В прошлом году именем Рабиновича назвали площадь в Иерусалиме. Он пожертвовал древнему городу Минору, в ней 700 грамм золота. В конце 90-х американское агентство Associated Press оценило состояние бизнесмена в 1 миллиард долларов. В прошлом владелец футбольного клуба «Арсенал», сейчас Вадим Рабинович президент медиахолдинга, сопредседатель Европейского еврейского парламента.